В прошлом месяце демонтировано 300 незаконных мафов. В этом месяце 350. Ежедневно мы получаем угрозы ежедневно бандиты, которые крышуют мафы, терроризируют тех работников коммунального предприятия, которые занимаются демонтажом мафов, субподрядчиков. Буквально вчера я говорил, обращался к киевской милиции, при демонтаже мафов прорезали колеса техники, обливали машины бензином, угрожали физической расправой. Сегодня мы видим одну из машин, которая занималась демонтажом мафов, спалили. Я обращаюсь к киевской милиции навести порядок и все люди, которые задействованы в крышевании мафов, те, кто нарушают закон, должны быть привлечены к ответственности. Ведется колоссальное сопротивление. Я еще хочу подчеркнуть. Мы делаем все для того, чтобы малый бизнес развивался, но исключительно на законных основаниях. Те мафы, которые не платят в бюджет, те, которые не уплатили по ИУСИС, те, которые находятся на красных зонах, стоят без разрешительных документов, будут демонтированы. Мы четко поставили перед собой задачу. Город Киев будет городом парков и скверов, а не городом базара и городом мафов. Мы постепенно наводим порядок. У нас уже э, есть районы, которые очищены от незаконных мафов. Печерск. Идет работа на Абалоне. В ближайшее время Оболонь будет полностью очищена от незаконных мафов. Мы сделали комплексную схему. Мы показываем, где мафы могут стоять и где они не могут стоять. Мы предупреждаем всех владельцев незаконных мафов о том, что они имеют возможность сами демонтировать. В противном случае эти мафы будут демонтированы силами коммунальных предприятий.